О, красиво сделано. Смотрите. Паук на паутине. Прикольно придумали. Ну, в принципе, все тут такое. А, нет, вот еще стенд какой-то есть. Что у нас тут? Ну, прикольно. Кстати, я не помню, когда я последний раз был здесь, было это или нет. Вот не помню, если честно. Ну что, прогулялись чуть-чуть, прокатились. Но сейчас будем выдвигаться домой.